par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Приветствую вас, дорогие друзья, в церкви Слово жизни города Монреаль. Je vous salue, chers amis de l'église Parole de vie à Montréal. Здесь собрались братья и сестры во Христе Иисусе. Ici se sont réunis les frères et les sœurs en Jésus-Christ. Это прекрасное время для нас. C'est un temps merveilleux pour nous. В церкви, где я родился духовно и долгое время посещал, L'église là où je suis né spirituellement et là où j'allais tout le temps, практически каждое служение пастор говорил, что это самое лучшее место, где ты можешь сейчас быть. à chaque culte, le pasteur disait c'est le meilleur endroit là où tu peux se trouver en ce moment. Прими это, осознай и радуйся об этом. Et reçois ça et reste dans la joie par rapport à cela. Я зачитаю место из книги Неемии, 8 глава, 10 стих. Je vais lire un passage dans le livre de Néhémie, le chapitre 8 et le verset 10. В второй части стиха написано: «Не печальтесь, потому что радость пред Господом – подкрепление для нас». Et la dernière partie de ce passage de Néhémie 8 et 10 il dit ne vous affligez donc pas, car la joie que donne l'Éternel est votre force. Читая Библию, мы видим, что радость, она есть сила для нас, она есть подкрепление для нас. Et quand nous lisons la Bible, nous voyons que la joie est une force pour nous. И это огромная сила в духовном мире, когда мы радуемся пред Господом, когда мы прославляем Его, когда мы рукоплещем перед Ним. Et c'est une puissante force quand nous chantons devant le Seigneur, quand nous le acclamons devant lui, quand nous le glorifions. Потому что я верю, что наша радость, она не может быть только внутри и не выражаться снаружи. Parce que je ne peux pas croire que notre joie soit seulement à l'intérieur sans qu'on puisse le voir à l'extérieur. Ведь Слово Божье говорит, что от избытка говорят уста, от избытка сердца. La Bible déclare de ce qui est du cœur, sort de l'excès du cœur, sort de notre bouche. Давайте посвятим это время сейчас, чтобы славить Его, чтобы радоваться в наших сердцах, в наших телах. Et nous allons donner ce temps au Seigneur pour être dans la joie, dans nos cœurs et dans nos membres. Поприветствуйте кого-то, кто возле вас сейчас. Скажите: мы сегодня будем радоваться. Et salue celui qui est à côté de toi, tu aujourd'hui que nous allons être dans la joie du Seigneur. Потому что мы на лучшем месте для нас. Parce que nous sommes dans un meilleur endroit pour nous aujourd'hui. И прежде чем начать, давайте пригласим детей, помолимся за детей. Avant de commencer, nous allons inviter les enfants et nous allons prier pour nos enfants. В этом месте Писания сказано, что не печальтесь. Это одно из условий. Прежде чем начать радоваться, нужно перестать печалиться. Et dans ce passage, on dit ne vous affligez pas. Avant de commencer à être dans la joie, faut pas s'affliger, c'est la condition qu'ils disent ici. Честно, я такой человек, что на меня очень влияет то, как я проснусь. Et je suis une telle personne que cela agit sur moi quand je me réveille. Но это работает всегда, если я просто начинаю радоваться и перестаю печалиться. Et cela agit toujours quand je rentre dans la joie et j'arrête de m'affliger. Не нужно ждать, что тебя замотивирует радоваться. Нужно самому начать это делать. Faut pas attendre qu'est-ce qui va te motiver à être dans la joie. Давайте будем молиться за детей. Et nous Это allons prier pour les прекрасно. enfants. Дорогой Отец Небесный, спасибо Тебе огромное за наших детей. Спасибо Тебе огромное за это поколение, Господь, которое растет в Тебе, Господь. Спасибо Тебе, что Ты ведешь их, Бог наш. Спасибо Тебе, что Ты всегда заботишься, даешь нам мудрости, как воспитывать их, Боже. Мы благодарны Тебе за них. Мы прославляем Тебя за каждого ребенка в этой церкви, Господь. За каждого, который еще будет рожден, Господь, которого Ты запланировал. Спасибо Тебе, Господь, большое. Слава Тебе, великий Бог. Мы молим Тебя, пускай кровь святая Твоя покрывает их, Господь, защищает их, Господь. Пускай все планы дьявола рушатся на их жизни. Пускай все, что было сказано, всякое проклятие, всякое гнилое слово в их жизни, пускай все будет разрушено во имя Иисуса Христа. Мы благословляем наших детей. Мы благословляем и провозглашаем, что они будут ходить Божьими путями и ни на один день не отойдут от Тебя. Господь, спасибо Тебе за них. Слава Тебе, великий Бог.
во веки веков слава. Аминь. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Спасибо большое прославление Un grand merci au groupe d'adoration за ваше служение, pour votre service, за то, что вы помогаете нам du fait que vous nous aidez войти в Божье присутствие. à rentrer dans la présence de Dieu. Спасибо. Merci. Пусть Бог благословляет вас и дальше. Que le Seigneur continue à vous bénir. И я хочу так сказать каждому из вас, слава Богу, что мы здесь собрались. Et j'aimerais dire à chacun d'entre nous, gloire à Dieu, que nous sommes. Я рад каждому из Je вас. suis content pour chacun d'entre vous. Правда, я рад. En vérité, je suis Видеть content вас. de vous voir. Я рад видеть вас. Je suis content de vous И я voir. знаю, самое важное, Je connais ce qui est plus это любовь important. Божья. C'est l'amour de Dieu. Это любовь Божья самое важное. L'amour de Dieu. Когда есть понимание у тебя и у меня, Quand tu as la что compréhension, Бог любит тебя. que Dieu Я не перестаю это говорить. n'arrête pas de Человек répéter остается человеком. cela. L'homme demeure l'homme. Это у меня такой кредо Pour в moi, c'est un жизни. credo comme ça dans la vie. Человек остается человеком. L'homme demeure l'homme. Человек изменчив, La personne peut changer à tout moment. но Бог не меняется. Dieu ne change pas. Поэтому нам нужно укореняться в Божью любовь. Nous devons nous enraciner dans l'amour de Dieu. Амин. Запомни это. Retiens ce. Укоренись именно в любви, в Il любви. faut s'enraciner dans l'amour. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Это самое большое откровение, которое тебе всегда нужно знать. C'est la révélation principale que tu dois connaître. Бог любит меня. Dieu m'aime. Помни, живи этим. Tu dois te rappeler de cela et vis avec ça. Амин. Amen. И мы также приветствуем те, которые с нами онлайн, которые не смогли быть с нами здесь. Nous saluons également ceux qui sont avec nous en ligne, ceux qui n'ont pas pu être ici avec nous en présentiel. Где бы вы ни находились, Peu importe là où vous мы благословляем вас. nous vous bénissons. И если вы не из нашей церкви, Et si vous n'êtes pas de notre église, хочу сказать, что для нас это честь, что вы можете быть с нами онлайн. pour nous c'est un honneur que vous pouvez être avec nous en ligne. И я уверен, что Бог вас также благословляет через это слово. Et je suis convaincu que Dieu va vous bénir également à travers cette parole. Не потому, что она очень хорошая, C'est pas parce que c'est une très bonne parole, еще раз потому, что Бог любит вас. une fois de plus parce que Dieu vous aime. Аминь. Amen. Причина именно потому, что Бог любит тебя. La raison c'est parce que Dieu t'aime. И я буду делиться таким интересной темой. Et je vais partager ce thème intéressant. Конечно, всегда я так говорю, будьте внимательны, когда вы слушаете проповеди. Je vous demande, mais bien sûr, je le dis tout le temps, que vous soyez attentifs quand vous écoutez la prédication. Потому что любой проповедь, Parce que n'importe quelle prédication, кто бы ни был проповедник, peu importe le prédicateur, даже сам Иисус Христос, même lui-même Jésus-Christ, возьми какой-то кусок вне контекста, prend une partie de sa prédication qui n'est pas dans le contexte, можно найти к чему прицепиться. Люди находили к чему прицепиться. quelque chose pour dire que ça n'a pas été bien dit ou bien quoi que ce soit. Не потому что там неправильно, C'est pas parce que c'est pas bien dit ou bien c'est pas но juste, потому что parce que люди, les gens, натура человеческая. c'est la nature humaine qui est comme ça. Христос Jésus-Christ жил, творил добро, служил, a казалось vécu, бы. elle a fait du bien, il a servi les gens. И то фарисеи, саддукеи все находили в чему придраться и так далее. Malgré tout cela, les pharisiens ont trouvé quelque chose pour lui tenir rigueur. Поэтому проповедь важно Voilà pourquoi il est important dans la prédication слушать и понимать главную мысль. d'écouter et de comprendre l'idée principale. По идее, каждая проповедь какую-то мысль несет. N'importe quelle prédication porte ou bien apporte une idée. Вот именно нам важно ловить, вот что же Бог хочет мне сказать через всю эту проповедь. Et nous devons nous accaparer de ce que Dieu veut nous dire au travers de toute la prédication. Возможно, это может быть даже семинар, 3 дня семинара, Peut-être c'est un séminaire de 3 jours, одна тема. un seul thème. Но человек же, он же не повторяет те же самые слова, нет? Он что-то говорит, но просто есть линия, какая-то линия, которая прослеживается. Et la personne ne répète pas les mêmes paroles, mais il y a une ligne qui se fait parmi tous ces 3 jours de séminaire. Также, когда мы читаем Библию, C'est la même chose quand nous lisons la от Bible, бытия до откровения, de Genèse jusqu'à la Révélation. главная линия La ligne principale, спасения человечества. c'est le salut de l'humanité. Вот есть линия, и вот
И вот в этой линии, Et dans cette ligne, пока эта линия проходит, tant que cette ligne traverse, мы там видим, и люди отступали, мы видим там, чтобы Бог заключал завет, мы видим там, что был потоп, мы видим, то есть много всего происходило, но вот линия одна тонкая прослеживается. et pendant cette ligne, nous avons vu beaucoup de choses, des gens qui ne croyaient plus en Dieu, nous avons vu qu'il y avait le déluge, le salut, tout cela, ça se suit par cette ligne. Мы видим, что люди умирали, люди рождались, люди получали чудеса. Nous voyons que les gens étaient morts, ceux qui naissaient, et les gens recevaient leur miracle. Хотя можно сказать, Bien qu'on peut тот dire, факт, что какой-то человек получил чудо исцеления, le fait qu'une personne a reçu sa guérison, какое-то отношение имеет к спасению. quelle est la relation avec le Вы salut? понимаете, то есть человек мог не получить исцеление, он все равно, план Божий к спасению, оно было бы все равно. Et que la personne pouvait ne pas avoir la guérison, mais le plan de Dieu jusqu'au salut devait toujours être là. Просто много событий происходит около главной темы. Il y a beaucoup de choses, d'activités qui se passent à côté du thème principal. Поэтому, если человек будет только фокусироваться на исцеление, были чудеса, то человек, он пропустит главное. Et si la personne va se focaliser seulement sur les miracles, les guérisons, il va perdre beaucoup de choses. А главное было, то, что Et Бог ce хотел, qui était principal, это спасение, которое Он дал через Сына Иисуса Христа. c'est le salut qu'il a donné au travers de son Fils Jésus-Christ. Конечно, исцеление это хорошо, Bien sûr que la guérison c'est une но bonne это chose, есть главная тема mais Библии. ce n'est pas le thème Вот principal de la точно так же, De la même любая проповедь N'importe quelle prédication имеет мысль главную. a toujours une idée principale. Вот. Когда вы слушаете проповедь, именно так надо рассматривать. Вот в этой проповеди, что главное, то есть что мне взять, вот, что Бог хочет, вот, какая главная мысль. Et quand vous écoutez une prédication, tu dois te poser la question, quelle est l'idée principale? Qu'est-ce que Dieu veut me dire dans cette prédication? Амен. Amen. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Итак, Et voilà. тема моей проповеди Le thème de ma prédication aujourd'hui, – совесть Иова и кровь Христа. la conscience de Job et le sang de Jésus-Christ. От сомнения к дерзновению. Du doute à l'assurance. Совесть Иова и кровь Иисуса Христа. La conscience de Job et le sang de Jésus-Christ. Мы посмотрим много, возможно, стихов из Ветхого Завета. Nous allons voir certainement beaucoup de passages bibliques de l'Ancien Testament. Скорее всего, мы эту тему завершим в следующее воскресенье. Certainement, nous allons compléter ce thème la semaine prochaine. Но я хотел бы, чтобы мы просто были открытым к принятию того, что у Бога для нас. Et j'aimerais que nous soyons ouverts à recevoir ce que Dieu a prévu pour nous. В нашей христианской жизни Dans notre vie chrétienne, иногда складывается впечатление, что наша жизнь это постоянная борьба. parfois on a l'impression que notre vie, c'est un combat perpétuel. То есть греха и праведности. C'est-à-dire que le péché et la justice. Это, я повторяю, складывается впечатление. Je répète, ça donne l'impression. Потому что формировалось такое, такое мнение, типа как бы вот есть Бог, есть наказание и есть грех. Et il y a eu cette manière de réfléchir que comme s'il y avait Dieu, il y a le péché et il y a le jugement. То есть Бог, грех, наказание. Знаете, вот как бы вот есть Бог, я хочу с Богом, скорее всего, я согрешу, и Бог меня ударит. C'est-à-dire que je suis avec Dieu, si jamais je pêche, Dieu va me frapper. Но нам нужно понимать, что в центре христианского послания Et nous devons comprendre que le centre du message chrétien, или же евангельского послания, или по-другому можно назвать, le message de l'évangile, on peut l'appeler d'une autre manière, не наказание стоит, c'est pas la correction qui est là, любовь. mais c'est l'amour. Амен. Amen. Не отвержение стоит, C'est pas le rejet, принятие. mais c'est l'acceptation. Амен. Amen. Не осуждение стоит, C'est pas la culpabilité qui est là, надежда. c'est l'espoir. Амен. Amen. Важно, чтобы ты понимал это, Il est important que tu что comprennes Бог cela. предлагает нам не просто прощение грехов, Dieu nous propose pas juste le fait que nos péchés ont été pardonnés, Он прощает и дает нам дар
праведности сразу. Il nous pardonne et il nous donne le don de la justice. Понятно, что этот дар мы получаем ничего не сделав, ничего, то есть нету заслуги в получении этого дара. Это по его благодати и милости. Et bien sûr que nous recevons ce don, nous n'avons rien fait pour le voir, nous n'avons rien fait pour justifier cela. C'est par son amour, c'est sa grâce. Поэтому, когда мы смотрим, Voilà pourquoi понимаешь, что Бог comprenons не наказание, а любовь, que Dieu n'est pas celui qui juge, mais c'est l'amour. не осуждение, а надежда, Et c'est pas celui qui a Мы можем celui qui понимать, donne l'espoir. что Бог желает нам дать покой на самом Dieu деле. désire nous donner la paix. Бог желает успокоить тебя, успокоить меня. Dieu veut que tu puisses être dans la paix. В мире, в котором мы живем, слишком и достаточно тревог. Dans le monde là où nous vivons, il y a beaucoup de choses qui attirent notre attention. Но Бог любит тебя. Mais Dieu t'aime И Он говорит тебе, et il te dit, не беспокойся, ne te préoccupe pas de cela. не беспокойся. Ne te préoccupe pas de cela. Ибо я знаю, какое намерение я имею о тебе. Je sais quelles sont les intentions. Я que tu знаю, as. какие мои планы по отношению к тебе. Et je connais mes plans par rapport à toi. Эти планы, поверь мне, даже муж твой может не знать об Même этом. ton mari ne peut pas Даже жена может не знать об même ta этом. femme ne peut pas les connaître. Но Бог говорит, я знаю. Mais Dieu dit, je sais. Поэтому настолько важно, Voilà pourquoi c'est tellement чтобы important. среди этих тревог Et qu'au milieu de tout ce все же мы понимали, que nous comprenions, что у меня есть Бог. que nous avons. Поэтому важно, чтобы у тебя был твой Бог. Il est important que tu puisses avoir ton Dieu. Амин. Amen. Я уже несколько времени говорю об этом, чтобы каждый имел свой, ну как, не каждый свой Бог, как бы он сотворил, но тот же самый Бог, но чтобы он стал твоим личным. Et j'ai déjà dit ça pendant beaucoup de prédications, que chacun puisse avoir son Dieu. Ce n'est pas le fait d'avoir un Dieu qui t'a créé seulement, non. Avoir la révélation par rapport au Dieu qui t'a aimé. Прошлое воскресенье мы с вами читали главный важный стих. Le dimanche passé, nous avons lu avec vous le passage. Или важные стихи, это было Евреям 4, Nous avons lu Hébreux 4. где в стихе 16 написано: Là, dans le verset 16, il est écrit «Да приступаем с дерзновением к престолу благодати». et que nous approchons à Dieu avec assurance au trône de la grâce. «Да приступаем с дерзновением Que к престолу nous благодати». approchons avec assurance au trône de la grâce. Я говорю о том, что есть разные вещи, которые могут пытаться нам помешать. Et je dis qu'il y a différentes choses qui peuvent nous empêcher. Но Mais, Бог, это зов, Бог зовет тебя. mais Dieu И t'appelle. Он говорит, c'est un appel. приступай с дерзновением. Il dit, viens avec assurance. Дерзновение, я тут раз говорил, это не дерзость, это не понебратство. L'assurance, ça dit, ça veut pas dire que tu viens sans respect. Дерзновение, Assurance, ты осознаешь, куда и перед кем ты стоишь. tu reconnais où tu es et devant qui tu te tiens debout. Но при этом Mais dans cela, ты идешь с уверенностью. tu vas avec une assurance. Откуда у тебя уверенность? Où est-ce que tu trouves cette assurance? Не потому, что ты лучше, C'est pas parce que tu es не mieux потому, что ты хуже, нет. C'est pas parce que tu es Потому что именно Он тебя зовет. que c'est lui qui t'appelle. Амин. Вот откуда твое дерзновение, потому что именно Он зовет тебя. Voilà où est-ce que tu trouves cette assurance parce que c'est Dieu qui Мы t'appelle. помним с вами историю Эсфира. Nous nous rappelons l'histoire de Esther. Там была ситуация, и нельзя было, чтобы, если бы царь тебя не позвал, нельзя было подойти. Là-bas, il y avait l'histoire que si jamais le roi ne t'a pas appelé, tu ne peux pas venir dans sa présence. И она рискнула. Mais elle a pu le risquer. Она верила в его любовь, она рискнула. Elle croyait dans son amour, elle a risqué. И все же она подошла, но потом было указание, и она подошла, и было указание на нее, и она подошла. Et elle est venue dans la présence du roi, et le roi a étendu la main, elle a eu la faveur, la grâce pour s'approcher. То есть, Ça veut dire, дерзновение, которое ты и я, мы имеем, le courage ou bien l'assurance que toi et moi que nous avions, это потому что Он зовет, не каков я, а потому что Он зовет меня. Так как Он зовет, я пойду.
kakimbu ya nebwela. C'est pas, j'ai pas cette assurance parce que je suis de la sorte, non. C'est parce que lui, il m'appelle tel que je suis et je m'approche de lui avec cette assurance. Iti iya mwenebudi nikakda nebudim достаточно хорошими, чтобы заслужить его зов. Toi et moi, nous ne serons jamais assez bons pour mériter son appel. Amen. Amen. Он говорит, Il dit, приходите. approchez de moi, Все, tous, труждающиеся, все. ceux qui ont le besoin. Он говорит, да приступайте. Il dit, approchez-vous. Значит, Ça veut dire, какая бы ни была ситуация у тебя, peu importe la situation, он зовет нас il appelle, il nous appelle. к престолу Au- благодати, чтобы нам получить Pour que nous recevons милость la grâce и обрести благодать. et que nous puissions avoir la bonté de Dieu. Я в прошлый раз уже показал, ну, как бы разницу, как они дополняют друг друга. Et j'avais dit la fois passée, la différence entre la miséricorde et la grâce commence à se compléter. Потому что милость, Parce que la которая miséricorde, милость, la miséricorde, это потому что есть осуждение, потому что есть суд, потому что есть приговор. parce qu'il y a quelqu'un qui a été jugé, il y a un jugement. Поэтому милость именно как бы вытесняет, как бы убирает приговор, который был против тебя или против меня. Parce que la miséricorde enlève le jugement qui a été prononcé contre vous. Но если ты был осужден на смерть, Mais si tu as été jugé à la mort и тебя потом помиловали, et on t'a fait grâce, конечно, ты сохраняешь свою жизнь. bien sûr que tu gardes ta vie, Но дополнительно ты ничего не получаешь. tu ne reçois rien de plus que cela. Те же враги, те же трудности и так далее, и так далее. Tu auras toujours les mêmes ennemis que tu avais avant, les mêmes difficultés. Если человека он попал в тюрьму, потому что он крал, воровал, чтобы жить, Et si la personne s'est retrouvée en Беру prison пример. parce que, je prends un exemple, qu'il volait, et on l'a attrapé parce qu'il avait besoin de prendre quelque chose pour manger, pour vivre, и его осудили, et qu'on l'a jugé, потом его милуют, et par la suite, on le gracifie, он выходит, il sort de là-bas, у него ничего не стало больше, то есть не стало, жизнь его не изменилась, то есть ничего не, просто его жизнь сохранили, его опять выпускают, то есть тенденция 80% он опять вернется, потому что все-таки тому-то жить-то надо будет жить. après qu'on lui a fait miséricorde, rien n'a changé dans sa vie, il est resté comme il était avant. Il n'y a pas eu de quelque chose de plus. On peut dire encore, après un certain temps, il peut refaire les mêmes choses et se retrouver en prison. Я брал пример, когда люди, которых освобождали из тюрьмы, которые долго сидели, Quand les gens qui étaient libérés, qui étaient pendant longtemps en prison, когда они выходили, quand ils sortaient, иногда через там 15 лет или там 20 лет его выпустили, après 15 ans, après 20 ans, on l'a fait sortir. когда у него нет родственников особо, ну, знаете, есть, бывают такие есть люди, которые там, пока посидели, там жена ушла, все, ну, ситуация разная бывала. И выходит, никто его не встречает, просто вот, он вышел из тюрьмы, и вот улица, и он стоит со своей, как, сумку, баулу там, держит. Et quand une personne sort de la prison, il a passé beaucoup de temps en prison, 15 ans, 20 ans, il n'a pas les membres de la famille, et là il sort seulement avec un sac dans la rue comme ça. Я говорил с некоторыми из них, J'avais parlé avec certains d'entre eux. потому что мы способствовали через центр, чтобы люди, потому что большинство из них, они не имели ни документы, нигде, ни прописки, просто их выпускали, на весь мир. Et parce que nous avons travaillé avec ce qu'on appelait un rep centre qui permettait d'aider ces gens de personnes qui venaient, qui n'avaient absolument rien, ils n'avaient pas de résidence où aller. И некоторые из них, Et они говорят, что они предпочитали опять что-то совершить, чтобы вернуться, потому что там, по крайней мере, он ориентируется, там не жили на свободе. Et il y a d'autres, quand ils sortaient, ils ne savaient pas quoi faire. Et pour eux, ils refaisaient encore les mêmes choses qui étaient mauvaises pour se retrouver en prison. Parce que là-bas, ils connaissaient déjà le monde de la prison. Поэтому тут, когда мы смотрим, Voilà pourquoi ici, quand nous regardons, Бог дает милость, Dieu donne la grâce, но и дает благодать. Dieu donne la miséricorde. Благодать как сверхъестественная способность, как сила, как помощь в любой ситуации. La grâce comme une puissance, comme une force dans n'importe quelle situation. Таким образом, De cette façon, человек, выходя, будучи помилованным, qui sort, qui sait qu'il a reçu miséricorde, он не выходит с пустыми руками. il ne sort pas avec les mains vides. Он выходит снаряженным. Il sort équipé.
У него есть доспехи, Бог дает ему доспехи. То есть благодать как доспехи. Теперь иди по миру, но ты уже у тебя что-то есть, я тебе даю что-то. Dieu, quand il le fait sortir, il lui donne la grâce, il dit maintenant va dans le monde, c'est comme si tu as quelque chose avec toi, des capacités. Амен. Amen. Поэтому, какая бы ни была ситуация, знаешь, что когда Бог зовет, когда мы идем к Нему, Voilà pourquoi, peu importe la situation, quand Dieu nous appelle, quand nous allons à lui, нам нужно знать, nous devons savoir что мы не выйдем оттуда с пустыми руками. et que nous n'allons pas sortir de sa présence avec les mains vides. Есть благодать Божья. Il y a la grâce de Dieu. Амен. Амен. Есть благодать для тебя. Il y a la grâce. Есть благодать для меня. Il y a la grâce. Есть благодать, Il y a есть la grâce. жизнь, есть Il y a сила la vie. Божья для Il y a тебя. la puissance Не de Dieu. только милость, Pas juste la miséricorde. но тебе еще надо дать, тебе нужно за что-то жить. Tu as encore besoin de quelque chose pour vivre. И Бог дает тебе благодать. Dieu te donne la grâce. Амен. Amen. Амен. Амен. Но при этом Mais dans tout cela, Бог не проверяет, каким ты был перед тем, как ты пришел к Нему. Dieu ne vérifie pas comment, quelle a été ta vie. Важно, à lui. ты был послушен, ты услышал Его зов, и ты был послушен этому зову. Il est important que tu entends le cri de Dieu, l'appel de Dieu, et que tu puisses le suivre. Поэтому не бойся приходить или же подходить к Богу, какая бы ни была у тебя ситуация, что бы ни с тобой не произошло. Voilà pourquoi n'aie pas peur de t'approcher, de venir à Dieu, peu importe la situation qui s'est passée avec toi. Амен. Амен. Поэтому это самое большое чудо. Et c'est le grand miracle. Hein. Теперь ты Maintenant, toi и я, et moi, и вы, которые с нами et онлайн, vous qui êtes avec nous en ligne, или которые позже будете ou смотреть, bien ceux qui vont regarder, мы все nous tous, теперь имеем доступ nous к avons Богу. accès à Dieu. Мы имеем доступ к Богу. Nous avons accès. Я еще добавлю одно слово. Et je vais encore Мы ajouter un имеем mot. беспрепятственный доступ к Nous Богу. avons un accès sans limitation à Dieu. Но то, что мы имеем сейчас, Mais ce que nous avons это maintenant, дар, c'est un это don. Божья любовь. C'est l'amour de Dieu. Потому что не всегда было так. Parce que ça n'a jamais été toujours comme ça. Тогда мы возвращаемся в Ветхий Завет. Là, nous retournons maintenant dans l'Ancien Testament. Библия говорит нам, La Bible nous déclare, Библия учит, la Bible enseigne что que в Ветхом Завете dans l'Ancien Testament, только один человек il n'y a qu'une seule personne имел доступ к Богу. avait accès à Dieu. Это был, к Богу, то есть к тому, к трону, там, вот, к месту его присутствия, так скажем Ça больше. veut dire que celui qui avait accès à l'endroit là où se trouvait la présence de Dieu, Это был первосвященник. c'était le grand souverain. И то не постоянно. Et c'est pas de façon permanente. Нет. Non, Это был один раз в год, c'était une fois l'année. когда он мог войти в это место присутствия. Et quand il pouvait rentrer dans cet endroit de la présence de Dieu, Один раз. une fois l'année, Один раз une fois l'année, в год, une fois l'année, когда он мог приносить жертву. quand il pouvait apporter les sacrifices. Повторяю, один Je раз. répète, une fois l'année, Не каждый день. pas chaque jour. Он не мог решить, сегодня я пойду, Il ne pouvait pas décider aujourd'hui je vais aller, ну завтра тоже пойду. demain aussi je vais aller. Нет, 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 Non, нет. non, non, Один раз. une fois l'année. Это во время празднования Йом-Кипур. Et c'était quand il y avait la fête de Yom Ну, называется Йом-Кипур у Ça евреев. s'appelle Йом-Кипур. День очищения, le по-другому. jour de la purification. Тогда En ce moment, он входил туда, Il rentre он là-bas. приносил жертвы, Il apporte и les он очищал народ. et de cette façon, il purifiait. Эту историю мы можем найти, это в книге Левит. Et nous pouvons avoir cette histoire dans le livre de Lévite. Вы видите, там много. Vous allez voir, il y en a beaucoup. Là. Это Левит 16 глава. C'est Lévite, le chapitre 16. Я прочту хоть один стих, Je vais lire au moins un verset. чтобы 32 стих. Je vais lire le verset 32. Очищать же должен священник, который помазан и который посвящен, чтобы священнодействовать ему вместо отца своего. Le rite d'expiation sera accompli par le prêtre qui aura reçu l'onction et l'office sacerdotal à la place de son père. То есть речь идет о детей Аарона. Là, on parle des enfants de Aaron. То есть, другим словом, если не Аарон, то его наследие. То есть именно они были священниками, только один из них мог стать первосвященником. C'est-à-dire que si ce n'est pas Aaron, un des héritiers d'Aaron pouvait être sacrificateur. Только первосвященник совершает это очищение, только он. Il n'y a que
celui qui avait le fils adressata qui pouvait faire le rite d'expiation. I passando que Евреям 9 глава стих 7, Hébreu 9, le verset 7, там написано, là-bas il est écrit что первосвященник входит однажды в год. que le sacrificateur rentre là-bas une fois l'année. Евреям 9:7. Hébreu 9, 7. Он один раз заходит туда. Le grand prêtre rentrait une seule fois. Я хочу, чтобы вы были очень внимательны, правда? J'aimerais que vous soyez vraiment attentifs. Это не просто проповедь, пытаюсь учить. Ce n'est pas juste une prédication, mais il y a un enseignement là. Первосвященник мог войти один раз, Le grand prêtre pouvait rentrer seulement une seule fois, не постоянно. pas de façon permanente, Но при этом mais dans tout cela, было одно условие, il y avait une condition которое Бог потом установил. que Dieu avait établie par la suite. И важно, чтобы это увидели в контексте. Il est important que vous pouvez le voir dans le contexte. Это контекст, это когда Бог поразил двух сыновей Аарона, Le contexte, c'est quand Dieu a neutralisé les deux enfants de Aaron, Навад и Авидад. Navad et Avidad. Знаете почему? Vous savez pourquoi? Навад и Авид. Navad et Aviv. Потому что Библия говорит, что они принесли чуждый огонь вместо того, который Бог рекомендовал приносить. Ils ont apporté un feu différent de celui que Dieu avait recommandé. Об этом написано в Библии. Il est écrit dans la Bible. Это книга Левит, C'est dans le livre de Lévique, 10 глава. le chapitre 10. Книга Левит, Le livre de Lévique, 10 глава, 1 и 2 стих. le chapitre 10, le premier et le deuxième verset. Мы можем прочитать. Nous pouvons lire. Написано, Il est écrit, Надав и Авиуд, сыны Аароновы, есть у вас, да? Окей. Они взяли каждый свою кадильницу и положили в них огня. И вложили в него курение. И принесли пред Господа огонь чуждый, которого он не велел им. Nadab et Abihu, deux des fils d'Aaron, prirent chacun son encensoir, y mirent des braises incandescentes sur lesquelles ils répandirent de l'encens. Ils présentèrent ainsi à l'Éternel un feu profane, qui ne correspondait pas à ce qu'il leur avait ordonné. Итак, Et voilà. они принесли чуждый огонь, Ils ont apporté un feu profane. который он им не велел. То есть вопрос И не не надо в огне. Вопрос в том, что они принесли огонь, но не тот, который Бог им. То есть, так скажем, по-простому, мы можем, как вы скажете, они перепутали, взяли другое вместо того, что должен был принести. Ici, le problème, ce n'est pas le feu. Ici, le problème, ils n'ont pas apporté le feu que Dieu leur avait recommandé. On peut dire peut-être qu'ils n'ont pas compris quel feu il fallait apporter. И понятно, что Бог не принял, потому что это был чуждый, это не был то, что он хотел. On comprend que Dieu n'a pas accepté cela parce que ça n'a pas été ce qu'il avait recommandé. И после этой ситуации, Après cette situation, именно после этой ситуации, seulement après cette situation, Бог дал постановление. Dieu a établi, il a Он donné дал une ordonnance. повеление священникам. Il a donné une ordonnance aux sacrificateurs. Та же самая глава, Le même 10. Теперь с 8 стиха Бог говорит Аарону. Maintenant, au verset 8 de ce même chapitre 17, Dieu parle à Aaron. И сказал Господь Аарону, говоря, Et l'Éternel s'adressa à Aaron et lui dit: вина и крепких напитков не пей ты и сыны твои с тобою, когда входите в скинию собрания, чтобы не умереть. Ne bois ni vin, ni autre boisson fermentée quand tu entres dans la tente de la rencontre, ni toi, ni tes fils, afin de ne pas mourir. Это вечное постановление в роде ваше, C'est une prescription en vigueur à perpétuité. чтобы вы могли отличать священное от несвященного. Vous devez être en état de distinguer ce qui est saint de ce qui est profane. Знаете, тут на русском написано, чтобы вы
magli. Mnienda sa francuski перевод. Чтобы вы были в состоянии отличать. Ici en français on dit que vous soyez en état de reconnaître ou bien de voir. Многие богослови соглашаются с тем, что Beaucoup de ceux qui étudient la parole de Dieu s'entendent à dire почему после этой ситуации они присутствуют огонь, Бог не говорит о прелюбодеянии, о чем-то другом, Он говорит именно о вине. Et pourquoi après le fait qu'ils ont apporté un feu propane, Dieu ne parle pas d'autres péchés, mais il parle... Почему именно эту ситуацию? Pourquoi cette situation? Допускается, потому что даже фразы говорят. On permet de croire que même les phrases disent... Скорее всего, они были в нетрезвом состоянии. Certainement, ils étaient ivres. Поэтому они принесли не тот, а чуждый. Поэтому Бог говорит, что они были в состоянии отличать, что доброе, что нужно, а что не нужно приносить. Voilà pourquoi ils ont apporté le feu qui était profane, pas ce que Dieu avait ordonné. Voilà pourquoi la Bible dit que vous devez être en mesure. И Бог говорит, et Dieu leur dit, первосвященник или священник, когда вы входите именно в службу, священнодействовать, то есть когда ты совершаешь свое служение, et dit au sacrificateur, quand vous rentrez dans là où il y a la présence de Dieu, que vous accomplissez votre ministère, вам не нужно будет употреблять вино или вообще не надо будет. Vous ne devrez pas boire de vin ni de boisson. Чтобы вы были в состоянии отличать. Et pour que vous soyez en mesure. Чтобы вы знали, что нужно делать. De connaître qu'est-ce qu'il faut faire. Но моя тема не о вине, не о том. Я просто иду к чему-то. Mon thème c'est pas par rapport au vin, mais seulement je vais quelque part. Это именно открывает глубже мою тему. Et cela révèle la profondeur de mon thème. Таким образом, de cette façon, священник не должен был пить вино или крепкий напиток, если входил в скинию. Et le sacrificateur ne devait pas boire de vin ni de boisson fermentée quand il rentrait dans l'arche. Там, где обитало Божье присутствие. Là où résidait, là où il y avait la présence de Dieu. И нарушение, мы видим, там это была смерть. То есть мы читали в Библии только что с вами. Et nous voyons que si on avait fait quelque chose qui n'allait pas, это подчеркивало святость Божьего присутствия там, где Бог. Это святость. Ça montrait la sainteté de Dieu là où il était, là où il y avait sa présence. Но при этом, mais dans tout cela, dans tout cela, в то время, en ce même moment, в Израиле, en Israël, когда они не входили священнодействовать, et quand ils ne rentraient pas dans leur ministère, очень важно. Il est important. Очень важно. Il est important. Когда не было время священнодействовать, et quand c'était pas le temps d'apporter ce ministère d'expiation, само по себе пить и веселиться не считалось грехом. Boire ou bien être dans la joie n'était pas vu comme un péché. Повторяю, подчеркиваю. Je tire encore. Поэтому тут Бог говорит, когда священники будут именно священодействовать, они должны воздержаться. Et on dit bien que quand le sacrificateur va accomplir son ministère, il doit se retenir de l'alcool. Но когда это было вне дни богослужения, et quand c'est en dehors des jours du ministère, оно допускалось. Il s'était permis qu'il pouvait prendre du vin. Пить и веселиться, есть, пить, веселиться, это не было грех, не считалось грехом. Boire, manger et dans la joie, c'est pas considéré comme un péché. Я знаю, куда я иду. Все хорошо. Tout va bien. Я не пью, чтобы вы знали заранее, просто говорю, чтобы вы поняли сразу. Мы куда-то идем, потом скажу, что тему важно знать, что в этой теме, а не брать только какие-то стихи. Quelque part, voilà pourquoi je dis c'est important de voir le thème en général, pas juste prendre quelques versets. Таким образом, de cette façon, мы сталкиваемся с двумя ситуациями. Nous nous retrouvons avec deux situations. Момент, когда пить и веселиться Бог одобрял. Le moment quand on pouvait boire et être dans la joie, que Dieu permettait cela. Момент, когда то же самое было мерзостью. Et le même moment quand les mêmes actions étaient considérées comme une méchanceté. Повторяю, я куда-то иду. Je répète, je vais. Это просто путь беру. C'est juste le temps, le chemin. Второзаконие, стих 14:26. Dans le livre de Deutéronome, le chapitre 14, le verset 26, написано, il est écrit. И покупай за серебро это всего
chevo gelet dusha tvaya. Valov, aviet, vina, isikera. If sevo chevo patrebet atibia dusha tvaya. I estam pred gospodom bogom tvayim. I visilis. Ti isime so tvayo. Là, tu achèteras avec l'argent tout ce qui te plaira, bœuf, mouton ou chevreau, vin ou autre boisson alcoolisée, bref, tout ce dont tu auras envie, tu le consommeras là devant l'Éternel ton Dieu et en te réjouissant avec ta famille. Amen. Etane bil grechom. Ce n'était pas un péché. Drugo ime pisania. Un autre passage biblique, Iskod 24 11. Exode 24, 21. 11. 11. Iskod 24 11. Tam darsi inapisana I ani vidili boga iyeli ipili. La Bible est écrit, ils ont complété Dieu, contemplèrent Dieu, et puis ils mangèrent et burent. Точно так же написано в Библии вашей, да, правильно, да? Мы идем дальше, святые. То есть они ели, пили перед Богом. C'est-à-dire qu'ils mangeaient et ils ont bu. Это было как часть трапезы. Et c'est comme une partie du trapèze. Договорной. Потому что когда Моисей принес закон, они радовались. Их радости было и вино, и радость, и кушали, и пили. Parce que quand Moïse a apporté les lois, ils étaient dans la joie, dans leur joie, il y avait le boire et le manger. Есть еще много мест Писания, но я не буду брать другие места Писания, Je vais pas aller чтобы là-dedans, hein. немножко сократить. Je vais essayer d'être un peu bref. То есть, то, что я прочитал эти два стиха, Ce que j'ai lu, les их deux много. versets, Они подчеркивают, они показывают, ça souligne et ça montre. что места, где Израиль Бог, какие-то ситуации, люди приходили, они приносили пищу, поэтому очень часто в Ветхом Завете, когда там вы читаете, что они приходили, они кушали и веселились, когда повеселились, и имели в виду, что они пили и радовались и кушали, ну, так они отмечали праздники. Перед Богом. L'Ancien Testament, il y avait des endroits, quand ils venaient devant Dieu, il y avait quelque chose qui s'est passé, ils mangeaient, ils buvaient, tout cela se faisait devant Dieu. Вы важно не забудьте название моей темы, а? Il est Хорошо? important de ne pas oublier le thème de ma prédication. Совесть Иова и кровь Христа. Я как раз, я просто заранее, я иду к Иову иду. Et moi, je suis en train d'aller vers Job. N'oubliez pas la conscience de Job. Поэтому я здесь не одобряю пить и так далее. Я просто пока заранее просто говорю, что вы вы, вот то сейчас мысли могут идти дальше. Как так, теперь все хорошо, идем. Ici, je n'encourage pas à boire parce qu'on peut avoir des idées, penser, non, je n'encourage pas à boire. В то время, En ce même moment, когда Бог разрешал пить и кушать и веселиться, et quand Dieu leur autorisait de boire, de manger, être dans la joie, есть момент, когда это становилось мерзостью. et il y avait des moments quand cela devenait une méchanceté devant Dieu. Допустим, в книге Исход, 32 глава, Par exemple, dans le livre de Exode, le chapitre 32, мы читаем историю о золотом тельце. nous lisons l'histoire du taureau en or. То есть, когда Моисей пошел к Богу, там народ за это время пришел к Аарону, мы нам Моисей достали, его нету, сколько можно ждать, теперь нам золотой телец, мы его вот видим, этого Бога мы не видим, и они начали поклоняться ему. Et quand Moïse est parti, est monté vers Dieu sur la montagne pour recevoir les lois, le peuple est venu voir Aaron et dit, mais ça fait longtemps qu'il est parti, on ne le voit pas, fabrique pour nous un taureau en or, nous allons l'adorer. И написано, что народ, ну, Аарон, конечно, что он скажет. Il est écrit, Baba, Aaron, qu'est-ce qu'il pouvait faire? Хотя он мог отказаться. Il pouvait refuser, bien sûr. Это другая тема. Он сделал им то, что они хотели, Ils ont fait ce qu'ils voulaient. и они начали поклоняться. Ils ont commencé à adorer. Но там написано, стих 6, Et là-bas, il est écrit dans le verset 6, и сели народ есть и пить, и встали играть. il dit que le peuple se mit à offrir des holocaustes et des sacrifices. Ils s'assirent pour manger et boire, puis ils se levèrent pour se divertir. То есть играть там, это просто, это такое простое слово, это там даже оргии и так далее, вот там Se происходило divertir потом. là-bas, c'est juste un mot culturel, mais sinon il y avait То есть, et les orgies là-bas. когда Ça veut dire que пить, quand il faut boire, я повторяю, je répète, контекст Ветхого Завета, dans le подчеркиваю, contexte de l'Ancien Testament, потому что я к чему-то иду. parce que je vais quelque part. Тогда En ce moment, пить, boire, кушать, manger, когда это было при уважении Божьего закона, et quand c'était en respect à la loi, то есть когда они ничего не нарушали, et quand il n'allait pas à l'encontre de quoi que ce soit,
eta Bog shtas nормально, потому что они даже могли пить и disait перед que c'est Богом. normal, parce qu'ils pouvaient boire et manger. Радоваться. Dieu. Но здесь они пили, Mais ici, ils buvaient, кушали ils mangeaient, и творили непотребство. ils faisaient des choses qu'ils voulaient. Бог это наказал это за эти вещи. Dieu a condamné cela. Поэтому Voilà pourquoi, таким образом, вернее, de cette façon, все, что я показал до сих пор, ce que j'ai montré jusqu'à présent, что мы имеем доступ que nous avons accès к престолу. au trône, Доступ этот мы раньше не имели. cet accès, nous ne l'avions pas eu avant. Только первосвященник. Seulement le grand sacrificateur. И я показал, Et j'ai montré что в свое время qu'en son temps, Бог запретил священникам Dieu a interdit le sacrificateur, колено Аарона, la génération ou bien la tribu. descendance de Aaron, La la tribu. tribu de Aaron. когда они служат Et quand ils servent в скине, где есть Божье присутствие, dans l'endroit là où il y a la présence de Dieu, им не нужно было употреблять ни вина, ни сикер, ничего. ils ne devaient pas boire la boisson alcoolisée. И я показал, Et j'ai montré что в контексте Ветхого Завета в то время dans le contexte de l'Ancien Testament en ce temps, это было допущено. C'était- Бог разрешал, Dieu permettait чтобы они могли пить, кушать, радоваться. qu'ils pouvaient manger, boire et ils pouvaient dans la joie. Но когда они пили, кушали и при этом начинали нарушать закон, Бог был против этого. Et quand ils mangeaient, ils buvaient et en ce moment, ils commençaient à aller à l'encontre de la loi. Dieu était contre cela. Аллилуйя. Alléluia. Это было, честно, дорогие мои, большое-большое введение к моей, к главной мысли. Tout cela, mes frères et sœurs, c'était une grande introduction à ma pensée principale. Я понимаю, что теперь я хочу вас вернуть нормально. Maintenant, j'aimerais ramener vos pensées. Все, что сказали, это Ветхий Завет. Tout ce que je dis, c'est l'Ancien Testament. Библия говорит нам, La Bible déclare 1 Петра 2:9. dans 1 Pierre 9 2:9. et 2:9, 1 Петра 2:9, если можно открыть. si on peut ouvrir 1 Pierre 2:9. Pierre 2:9. Ok, ладно. Написано здесь, Il est écrit ici, но вы род избранный, mais vous êtes un peuple élu, царственное священство, une communauté de rois prêtres, народ святой, une nation sainte, люди взяты в удел, un peuple que Dieu a pris pour son sien, дабы возвещать совершенство призывшего вас из тьмы в чудный свой свет. pour que vous célébriez bien haute les œuvres merveilleuses de celui qui vous a appelé à passer des ténèbres à son admirable lumière. Амен. Amen. Амен. Amen. В послании к Коринфянам написано, в Dans первом, le livre de Corinthiens 1, в 4 главе, там еще потом 8, что мы являемся храмами для Святого Духа, и Дух Божий живет в нас. nous sommes le temple du Saint-Esprit et l'Esprit de Dieu habite en nous. Амен. Amen. Кто согласен с этим? Qui est en accord avec ça? Что мы являемся теперь, когда мы покаялись, когда мы приняли Христа, мы стали теперь храмами. Quand И nous avons donné notre vie au Seigneur, nous sommes devenus le temple. я просто это маленькое отступление, чтобы немножко вот балансировать, а потом вернуться к теме моей, чтобы у вас была тема дальше, а не вопросы в голове. Je fais tout cela pour essayer d'expliquer, pour balancer ce que j'ai dit. Теперь ты храм, Maintenant que toi tu ты храм, toi, я tu es храм. et moi je suis le temple. Дух Святой теперь живет в тебе, Vis maintenant en он живет во мне. Vis en moi. И мы читали Петра только что, Nous avons lu dans le livre de 1:2:9, что мы царственное священство. et que nous sommes le peuple élu. Царственное священство. Le peuple élu. То есть мы и цари, Et nous sommes et des rois,
My także i święcieniki. Et nous sommes les sacrificateurs. W to же самое время. Amen. En même temps. Правильно? До сих пор иду. Правильно? Là, c'est bon, non? Juste Amen. Amen. Теперь, Maintenant, вы помните, что священникам было запрещено? vous vous rappelez qu'est-ce qui était interdit aux prêtres ou bien aux sacrificateurs? Что когда они входят, не постоянно, именно когда они входят, чтобы служить в храме, где был Бог, Et quand le sacrificateur rentrait dans le temple, là où il y avait la présence de Dieu, им не нужно было пить. il ne devait pas boire. Это было один раз в год. C'était une fois l'année. Библия говорит нам, La Bible déclare что Дух Божий живет в нас. que l'Esprit de Dieu vit en nous. И мы знаем, Et nous savions что Он живет с нами, в нас постоянно. qu'il vit en nous de façon permanente. Я не думаю, что кто-то здесь говорит, что сейчас утром Дух со мной, через 3 часа, это не его место здесь. Мы так же не говорим. Je pense que nous ne pouvons pas dire que bon, ce matin, le Seigneur est avec moi, après 3 То есть, heures, il n'est pas là avec moi. Non. Мы теперь являемся постоянными храмами Духа Бога, живет в нас. Nous sommes maintenant de façon permanente le temple du Saint-Esprit qui est en nous. Амен. Amen. Ну, по идее, можно было бы амен все получить. Ну, хорошо, По амен. идее. Частично, хорошо, Amen à ничего tout le monde. страшного, идем. Là, tout le monde est calme. Мы постоянно являемся храмами теперь. Nous sommes de façon permanente le temple. И как христиане мы этому рады, Et по comme идее. chrétiens, nous sommes contents pour cela. Амен. Я храм для Духа Святого, который живет во мне. Je suis le temple du Saint-Esprit qui habite en moi. И Дух Бога живет во мне постоянно. Et l'Esprit de Dieu vit en moi de façon permanente. Другими словами, En d'autres mots, постоянно алкоголь не может туда приступить. de façon permanente, l'alcool ne peut pas rentrer là-bas. Поэтому я вам говорю, что я брал, потому что у меня тема моя другая. Просто здесь я просто хочу, ну, сразу поставить точку и пойду дальше к своей теме, чтобы у вас не было вопросов. Pour que vous n'ayez pas de questions, voilà pourquoi je voulais expliquer ça. Я лично верю, Moi, близко верю, personnellement, puisque je crois, что я храм для Духа Бога живого. je suis le temple du Dieu vivant. Точно как и в Ветхом Завете. Comme et dans l'Ancien Testament. Там священник, который когда заходил в храм, именно там, где был Бог, Et là-bas, le grand sacrificateur qui он не должен был туда принести ни сикера, ни спиртные, ни крепкие, ничего такого, потому что там был Божье присутствие. il ne devait pas apporter là-bas l'alcool ou bien la boisson alcoolisée parce qu'il y avait la présence de Dieu. Библия говорит нам, La Bible что déclare- Бог теперь живет не в рукотворенных храмах, а Бог живет внутри тебя, внутри меня. Dieu ne vit plus dans les temples conçus par les mains humaines, mais plutôt il vit à l'intérieur. Поэтому Он живет в тебе. Voilà pourquoi il vit en toi. Соответственно, внутри меня я должен постараться не приносить этого. À l'intérieur de moi, je dois tout faire pour ne pas Теперь apporter cela я en иду к moi. своей теме дальше. Maintenant, je continue mon thème. Почему я взял пример с алкоголем и так далее? Pourquoi j'ai pris l'exemple avec l'alcool? Потому что это именно то, что объясняет суть проповеди. Я сказал здесь совесть Иова и кровь Христа. Et parce que c'est cela qui explique la nature de la prédication. J'ai dit ici, dans le thème, la conscience de Job et le sang de Jésus-Christ. Поэтому тут суть в том, чтобы поговорить с нами о наших сердцах. Ici, la nature, c'est pour parler de nos cœurs. И это касается всех нас. Ça touche tout. Независимо, сколько ты в служении, сколько ты христианин, нет разницы. Peu importe, ça fait combien de temps tu es dans le ministère, mais tu es chrétien. Это состояние, которое знакомо многим. C'est l'état que beaucoup de personnes connaissent. Это не грех в действиях. C'est pas un péché en action. Нет. Non, Нет. non. Но это чувство Mais c'est un sentiment постоянной внутренней вины. que à l'intérieur, tu as une culpabilité. Когда есть тревога в совести. Et quand ta conscience est éveillée, Тревога постоянно в совести. que à l'intérieur, tu te sens toujours... И ta эта conscience. тревога мешает нам в полноту радоваться спасением. Et cette à l'aide de la conscience nous empêche d'avoir notre salut complet. То есть Ça veut dire, в нас есть или воспоминание, en nous, il y a également le rappel,
ili kakita vesi katori mwisa vershile ou bien des choses que nous avons accomplies. diablo sio beriot eta i mucha et nas sovesti. Et Dieu, le diable prend tout ça là, il nous amène ça et il nous attaque avec cela. On mucha et nas. Il nous fait souffrir avec cela. E mui, skoka buli veru shimi pasana nas trivoga to es mune mojem da kansa na sladitsa no fu ya kristianine kakita хорошо. No pastena kakoti хорошо. Ti pomrish eta tije takoi, tije ni da kansa isho takoi, tije smarti to kapasa chalita mna tawona arala, tije itika kimi kuchisrada batsa no vo takoi sastayani pastena. Et le diable nous attrape avec cela, que nous vivons toujours avec la lèvre de notre conscience pour penser que hier tu avais fait ceci, tu ne peux pas vivre pleinement ta vie chrétienne. Tout le temps, tu dis, mais toi tu étais comme ça hier, tu as fait ceci hier, mais tu ne peux pas vivre de cette vie chrétienne. Et je vais prendre Job comme une illustration. Amen. Je prends Job. Очень такой серьезная фигура вообще в Библии, Иов. Job, c'est une figure importante, sérieuse dans la Bible. Он описан как человек непорочный и праведный. Il est montré, il est décrit comme une personne qui n'a pas d'imperfection, qui est une personne qui est juste. Богобоязненный и удаляющийся от зла. Это Иов 1:1. Une personne qui craint Dieu et une personne qui fuit le mal. Иов 1:1. То есть это так его описывает. Et c'est comme ça qu'il est décrit. У Иова была вера. Job avait la foi. Но также страх Божий. Il avait également la crainte. У него было влияние. Il avait de l'influence. У него было уважение. Il avait le respect. И также, конечно же, он был благословлен. Il était bien sûr béni. Даже сам Бог, même lui-même Dieu, сам Бог, lui-même Dieu, дал свидетельство об Иове. A donné le témoignage par rapport à Job. Сам Бог, lui-même Dieu, дал свидетельство об Иове. Il a donné le témoignage par rapport И что же он говорит о нем? Это Иов 1:8. C'est Job, le chapitre 1, le verset 8. Написано. Il est écrit. Нету такого, как он на земле. Это Бог говорит. Dieu dit, il n'y a personne comme lui sur la terre. Человек непорочный. Un homme intègre. Справедливый. Droit. Богобоязненный. Craint Dieu. И удаляющийся от зла. Évite de faire le mal. Вот что Бог говорит об Иове. Voici ce que Dieu dit par rapport à Job. Но, дорогие, mes bien-aimés, давайте посмотрим на него как на образец праведности. Regardons à lui comme un exemple de la justice. Не просто как, не только так, а также просто как человек, так скажем лучше. Juste comme ça, mais regardons également comme une personne. Который пережил стольких событий в своей жизни. Qui a traversé tellement de situations dans sa vie. Он потерял свое имущество. Il a perdu ses propriétés. Детей, здоровье. Les enfants, la santé. Поддержка близких. Le soutien des proches. Его вера остается. Sa foi demeure. Амен. Amen. Но mais его сердце son cœur наполняется se remplit многими вопросами. Se remplit de beaucoup de questions. И внутренним осуждением. Et il avait la culpabilité intérieure. Иов не понимает, почему все это с ним происходит. Job ne comprenait pas pourquoi tout cela lui arrivait. И он даже говорит, il a même dit, в своем разуме, почему Бог это все мне дает такие все вещи, зачем? Mais moi, pourquoi Dieu me donne tout cela? Почему Бог со мной так поступает? Pourquoi Dieu agit ainsi avec moi? В его мышлении мы можем увидеть, dans sa pensée, nous pouvons voir, как он размышляет. Comment il est en train de penser, de réfléchir. Может быть, я где-то не досмотрел. Peut-être il y a quelque part, je n'ai pas fait attention. Может быть, я не так поступил где-то. Peut-être il y a quelque part, je n'ai pas bien agi. Может быть, мои страдания это наказание от Бога. Peut-être mes souffrances, c'est une punition de la part de Dieu. Хотя объективно он нигде не согрешил. Bien que de façon objective,
il n'a péché nulle part. То есть Иов объективно нигде не согрешил. De façon objective, nulle part, Job n'a péché. Но у него возникают такие мысли, Mais il commence à avoir ce genre de pensée. такие проблемы. Ну, наверное, я что-то сделал. Ce genre de problème, c'est tellement j'ai fait. У меня до сих пор не получается прорыв в этой сфере. Ну, наверное, где-то, ну, что-то я натворил. Jusqu'à présent, je n'ai pas le succès dans ce domaine. А тем более, что еще друзья еще, в кавычках, еще ему еще помогают, в кавычках. À plus forte raison, encore entre То есть parenthèses, les он- amis l'aident à penser. У него нету явного греха, у Иова нету явного греха. Job n'a pas de péché qu'on reconnaît comme ça. Но он начинает в себе так копать, Mais il commence à Так rechercher искать. en lui-même, так сомневаться. commence à douter, Хотя он верит Богу. bien qu'il croit en Dieu. Но то, что все это на него наклинулось, настолько, что он просто запаниковал. Он же не знает, что. Наверное, я что-то не то сделал. Наверное, 5 лет назад я согрешил. Или 2 года назад я не простил. И человек начинает вот так вся ситуация. Et tout ce qui se passe avec lui, il commence à se poser des questions. Peut-être il y a quelque chose que je n'ai bien fait. Peut-être ça fait 5 ans de ça, j'ai fait un péché. Peut-être. Мы все знаем этот стих, что ужасное, чего я ужасался, то и постигло меня. Et nous connaissons tous ce verset. Ce qui m'arrive, c'est ce que je fuyais, c'est ce qui m'arrive. И чего я боялся, то и пришло ко мне. Et ce que j'avais peur de cela, et c'est ce qui est arrivé à moi. То есть он как бы, он думает, и он чувствует, что как бы он сам на себя навлек всю эту ситуацию. Il pense et il se dit que c'est lui-même qui a attiré cette situation en lui. А почему именно я? Почему? Moi, Что я не так сделал? qu'est-ce que j'ai fait? Хотя Bien que человек, который жил в страхе Божьем, une personne qui vit dans la crainte de Dieu, он начинает думать, наверное, там что-то я что-то сделал. Только я не помню, что я сделал плохое, но я что-то сделал, наверное, je плохое. dis certainement j'ai fait quelque chose de mal, mais je me rappelle plus qu'est-ce que j'ai fait de mal. Об этом написано в Иов 6:24. Он говорит, 6:24, он говорит, научите меня, и я замолчу. В чем я согрешил? Укажите мне. То есть, ну, наверное, где я согрешил? Уже уговорите, ну что же я такое натворил? Il dit, apprends-moi, peut-être il y a quelque chose que j'ai fait, apprends-moi à voir cela que j'ai fait. Мы видим неуверенность Иова. Nous voyons qu'il n'est pas rassuré. Я вижу, по времени я должен где-то завершить, Je vois par rapport au temps, je dois aller vers la fin. но мы продолжим следующий. Я просто дам главную мысль. Конечно, в следующий раз я более детально говорю, я дам главную мысль. Je vais donner l'idée principale, mais le dimanche prochain, je vais donner plus de détails. Чтобы вы не ушли с таким, ну, без главной мысли. Et que pour que vous ne partiez pas avec l'idée principale. Один из моментов, который мы видим у Иова, Un des moments que nous voyons chez Job, это в первой главе c'est dans le premier chapitre, книги Иова. dans le livre de Job. Когда Quand он видит детей своих, il voit ses enfants, написано об этом книгу Иова, мы уже откроем первую главу. on peut voir dans le Я хочу вам все равно дать эту главную мысль. le premier chapitre, 4 стих написано, что сыновья его сходились, делая пиры, каждый в своем доме в свой день. И посылали, и приглашали 3 сестер своих, есть и пить с ними. il est écrit dans le verset 4, or chacun de ses fils recevait à tour de rôle ses frères pour un festin. Ils invitaient leurs 3 sœurs à manger et à boire avec eux. То есть было 7 братьев и 3 сестры. Il y avait 7 frères et 3 sœurs. Другими словами, у них было очень прекрасное взаимоотношение в семье. En d'autres mots, ils avaient une très bonne relation dans la famille. Когда друг другу посещают, знаете, те к нему, те к тем пришли, эти к тем пришли, эти к тем пришли. Et quand ils invitaient les uns et les autres, vous êtes partis chez l'autre, après vous allez chez l'autre. Именно здесь вы поймете, почему я взял тему алкоголь. Et vous comprenez ici pourquoi j'ai pu le Потому что terme, я к этому шел. parce que j'allais vers là. 5. Когда круг Le verset 5, пиршественных дней совершался, Иов посылал за ними и освящал их. И, вставая рано утром, возносил всесожжение по числу всех их. quand ces jours de festin étaient achevés, Job faisait venir ses enfants afin d'accomplir pour eux les rites de purification. Il s'élevait de grand matin et offrait un holocauste pour chacun d'entre eux. Иов – это контекст Ветхого Завета. Амин. Job, c'est le contexte de l'Ancien Testament. Мы читали с вами, я вам показал, Nous avons что lu в то время et qu'en ce temps, пить, boire, веселиться être dans la joie, не было грехом. ce n'était pas un péché. Кроме только, À part если si, они к этому что-то плохое делали. si avec cela, ils avaient fait quelque chose de mal.
Повторяю, я не говорю это сейчас. Вы dis pas maintenant. просто нормально слушайте. Comprenez-moi très bien. Дети Иова, Les enfants de Job, братья делали праздники, ils faisaient des fêtes. сестер приглашали. Les Потом очередь того. Вот, то есть, это просто, есть такие семьи, где дети, ну, уже взрослые, но такие очень хорошо, ну, постоянно то у того тусуются, то у того тусуются, то у того, то есть, это очень хорошо. il y a ce genre de famille là où des enfants ont grandi, ils invitent les uns et les autres. И повторяю, в это время, это Ветхий Завет, Je пить répète, и веселиться, это не будет грехом. C'était pas un péché. Et Теперь boire et посмотрите на мышление Иова. mais regardez maintenant la pensée de Job. Вот к чему я шел, поэтому пить, посмотрите на его мышление. Regardez dans la pensée. Здесь de Job. написано, Il est écrit Иов приносил жертву по числу их, que Job apportait les holocaustes pour eux. ибо говорил, Car il se disait, то есть он сам думал, да, знаете, то есть вот, lui-même en pensée, il se disait, может быть, сыновья мои согрешили. peut-être mes fils ont-ils commis quelque faute. Может быть, извините, с чего? Excuse-moi, d'où il prend ça? Повторяю, пить и веселиться с братьями и сестрами своими родными, это не будет грехом. Boire, manger et dans la joie avec les frères et sœurs, c'est pas un péché. Мы видим образ пораженного мышления, то есть, ну, пораженного мышления у Иова. То есть он постоянно боялся всего, он был неуверенным. Et nous voyons l'image de la pensée paralysée de Job parce qu'il voyait partout le... У него была вера. Il avait la foi. Он уповал на Бога. Il croyait en Но Dieu. он боялся, то есть дети пошли праздновали, общаться с сестрами своими. Ну нормально все, что там такого Il avait плохого? peur. У него мысли. Les enfants sont partis, ils avaient la... Может быть, что они тут сделали. Il dit peut-être qu'ils ont fait quelque chose. И дальше, Et par la suite, еще дальше он идет. Он говорит, Ди. может быть, сыновья мои совершили что-то. peut-être mes fils ont commis quelque faute. Но потом он думает, Parfois il dit, возможно, они совершили. peut-être ils n'ont pas compris. А, наверное, возможно, в сердцах они совершили что-то. Peut-être dans leur cœur, ils ont fait... Вы понимаете, то есть вот, я хочу, чтобы вы поняли мышление, вот как Иов думает. J'aimerais que vous compreniez la pensée, la réflexion, Как Job он pensait. проецирует свое состояние Comment il projetait son état на детей. sur ses enfants. Дети не согрешили, они пить и веселиться в то время, это не был грехом. Les enfants n'ont pas péché. En ce moment-là, boire. Ходить в гости друг к другу, это не был грехом. Aller en visite chez les uns et les autres, c'est pas un И péché. он говорит, возможно, они что-то сделали Il неправильное. dit peut-être qu'ils ont fait quelque chose de mal. Потом думает, Après, il dit не, ну, хорошо. А возможно, они подумали, у них мысли в своих сердцах, возможно, они покурили Бога. il dit peut-être qu'ils ont pensé dans leur cœur, ils ont fait quelque chose de mal. Только Бог знает, что в сердце человека. Откуда тебе такие мысли, что они в сердцах покурили Бога? Il n'y a que Dieu qui sait qu'est-ce que dans le cœur de l'homme. Où tu peux avoir ce genre d'idée qu'ils ont fait quelque chose. Это состояние C'est l'état его. de- Хотя Bien que он верил Богу, il croyait en Dieu. он доверял. Бог о нем засвидетельствовал. Dieu a donné le Он témoignage. не parfois. имел уверенности. Il n'avait pas une assurance en lui. И я в следующее воскресенье поговорю об этом дальше по поводу наших воспитания наших детей. Потому что Иов приносил, L'éducation de nos enfants. Иов приносил жертву за сыновей, Job за дочерей, за детей. les sacrifices pour ses fils. Et ses... Не из веры, Mais c'est pas par la foi qu'il a porté cela. из-за страха. Par crainte. Бог также ко мне проговорил эту тему. Это же моя тема, дорогие. Parlez également sur mon thème. Потому что есть у меня дети. Parce que moi aussi j'ai des enfants. Кто-то ходит, и ты думаешь, а вдруг там что-то плохое с ней уже случается? А вдруг что-то... Извини, Excuse-moi. почему у тебя не может быть положительно, что с ней все хорошо? Почему постоянно страх у тебя в голове? Pourquoi tu as toujours peur dans la tête que quelque chose peut arriver avec tes enfants? Да, Иов молился за детей. Oui, Job priait pour les А enfants. с какого состояния он молился? Avec quel état il priait pour ses enfants? Постоянно от страха. Il avait permanemment la crainte. Всегда боязнь. Il avait toujours А peur. вдруг там что с ней случилось? А вдруг там что с ним случилось? О, почему его нет? Он ушел. Да, он еще не пришел. Я молюсь, Господь, сохрани. Seigneur, То есть, prie, protège. это не то, к чему Бог призвал нас. À quoi Dieu nous a appelés. На первый взгляд, очень правильно. Et quand on regarde à premier vue, on Иов молился, приносили жертву.
Il a porté les sacrifices. No. Mais Мотив. c'est quoi ses motifs? Посмотрим внимательно, On va как regarder de он façon attentive. все его вдруг дети согрешили, Et tous ces motifs, peut-être les а enfants, даже если не согрешили так, même s'ils n'ont pas а возможно в сердцах они ils согрешили. ont péché dans leur cœur. Вот с каким сознанием, то есть он всегда ходил с сознанием греха. У него всегда был первый всегда был грех. Il avait toujours la pensée qu'ils ont péché. Premièrement, c'était le péché. Dорогие, Bien-aimés, мы должны иметь другого мышления. nous devons avoir une autre mentalité. Эту тему мы подумаем в следующий раз, когда за дети, потому что я говорю, и у меня тоже есть дети. То, что я вам говорю, это я сам себе говорю. Et nous allons continuer ce thème-là le dimanche prochain parce que moi aussi j'ai des enfants. Когда ребенок подросток куда ушел, смотрит на салют это 10 часов вечера, возвращается в 11, 12, ты знаешь, ты сидишь, ты волосы, которые уже нету, дивом становятся, потом опускаются. Quand ton enfant est parti voir les feux de lumière et И начинается молиться страха. Я запрещаю всем людям, которые ее атакуют. Кто ее атакует commence à сейчас? prier, tu commences à dire, Кто ее атакует? Она просто в метро сидит, едет. Она в метро сидит, едет. А ты там уже всех запрещает. et j'arrête tout. Ладно, продолжим в следующее воскресенье эту тему. Le dimanche prochain ce thème. Аминь. Пожалуйста, слушайте, переходите, пожалуйста. Дорогие, Иов, Bien-aimé, Job, такой пример в Библии. quel exemple dans la Bible? Мышление Иова. Sa manière de penser. Мы читаем. Nous lisons, Правильно он молился, он же молился. Он же все. Но посмотрите глубже. mais regardons en profondeur. Основание молитвы. Что было? Qu'est-ce qui était là? Потому что он постоянно в страхе был сам. Il était tout le temps Постоянно en crainte. всего боялся. Всего боялся. Il avait toujours peur de tout. То, чего я боялся, и достигло меня. Дети, наверное, согрешили. Я принесу жертву. Боже, какой жертвенный человек? Скажешь, да нет. Он от страха жертвовал, не от любви к Богу. C'est par rapport à la crainte qu'il faisait ces sacrifices, pas par amour à Dieu. Он просит Господь, если вдруг согрешил, вот тебе жертву. На всякий случай, я не уверен, но вот жертва тебе. Il donnait des sacrifices tout le temps. А Бог, если жертвы, Бог же хочет быть добровольно, от сердца, от чистого сердца, от радостного сердца. Нет, не от страха же. Pas par la crainte. Это то, как жил Иов. C'est comme ça que Job vivait. И мы, Et nous, я не говорю многие, некоторые из нас, мы можем быть таковыми. je ne dis pas beaucoup, certains d'entre nous peuvent être de la sorte. Когда осознание греха Quand dans la reconnaissance du péché больше, est plus нежели que праведность. la justice. Совесть Иова и кровь Христа. La conscience de Job et le sang du Christ. Мы пойдем дальше в следующий раз, мы увидим, что кровь Христа, она омыла нас от всего этого страха, она убрала всего этого. Voir le dimanche prochain que le sang de Jésus-Christ nous a lavé de toute cette crainte. Аминь. Amen. Кровь Христа просто нету страха в нас. Il n'y a pas de peur à l'intérieur. Нам нужно молиться за детей, Nous devons prier pour les enfants. но не от страха. Pas de prier avec Веря их Господу с радостью. de les confier au Seigneur avec joie. Постоянно не бояться. N'est pas tout le temps dans la crainte. Мы молимся Богу. Мы знаем об этом. Nous savions cela. Повторяю, что то, что я говорю вам, я и себе говорю. Ce que je vous dis là, je le dis. Сейчас же эти, как называется, фейерверки, и нашли время в 10 вечера. Et tous ces feux d'artifice, ils ont pris le temps de commencer à... Пока доберутся, пока домой, ты же сидишь уже. à la maison. Tu es assis, tu attends, tu dis mais tu es où? А что ты звонишь, и телефон на месте не слушает телефон. Et tu appelles, il ne répond même pas au téléphone. Ты там уже все состояния, которые только могут быть. Tu as maintenant tous les états que tu pouvais avoir. Уже проходишь во всем этим состояниям. Tu passes par tous ces états-là. И когда ты дозваниваешься, Et quand tu as réussi à l'avoir au téléphone, а что тебе сокосят в метро? il dit mais pourquoi tu appelles? Je suis dans le métro. У них мир Божий всегда. Eux, ils ont toujours la paix de Dieu. Это у нас просто волосы вот быстрее, потом белеют. Nous, les cheveux vieillissent rapidement à cause de ces... Потому что Parce que страх. la crainte, le Я peur,
nie gawru on ja nie gawru tuż a normalnym zabocie jako родительской заботе. Я повторите, есть разница. Это нормально, нет, ребенка, чтобы ты узнал, позвонил, поймите. Есть нормальная забота, есть чрезмерный, есть страх. Non, je ne parle pas quand une famille ou bien un parent est en train de s'occuper des enfants normalement. Je parle quand c'est dicté par la crainte, par la peur. Страх. La crainte, Страх. la peur, Страх. la peur Который берет. qui prend le contrôle. И ты ходишь. Et tu marches. А вдруг я согрешу, если туда пойду. Ну, то есть ты даже туда еще не пошел, ты уже боишься согрешишь. Ну как? Partir là-bas, tu te dis peut-être je pêche. Ну, то есть у тебя осознание неправедности, что я праведен. Ты уже настолько ты боишься грех, что ты даже не замечаешь, что ты постоянно падаешь в этом. Почему? Потому что то, чего ты боишься, оно не приходит постоянно. Ты зовешь своим Tu as страхом. tellement peur que ce que tu as peur tout le temps, c'est ça que tu appelles qui vient à toi. Мы больше думаем о грехе, о том, как вы не делать, как вы не делать, как вы не делать. Об этом не надо думать. Просто думай о том, что как делать, как быть с Богом, а не то, что как не делать. Pensez pas comment pécher, mais comment vivre avec Dieu. Вы понимаете эту проповедь? Comprenez cette prédication? Повторяю, тему алкоголь, я показал мою позицию, я показал по Библии как, но и Иов это пример Ветхого Завета. То есть дети в этом, они ничего плохого, повторяю, в контексте Ветхого Завета дети плохого не делали. Je répète encore, le thème concernant l'alcool, c'est pas ça mon thème, mais j'ai montré ma position. J'ai montré la position dans l'Ancien Testament. Les enfants de Job, dans le contexte de l'Ancien Testament, n'ont rien fait de mal. Но страх, который был в отце, Mais la crainte ou bien la peur qui animait le père, с паники, avec la он panique, начал все приносить в жертву. il a apporté tout en sacrifice. Каждый день. Chaque jour. Как бы ни уходили дети, Quand les enfants он приносил. partaient, il apportait. Он приносил. Il apportait. Я не говорю, что мы не молились, Je повторяю. ne dis pas que nous ne devons pas prier. Это правильно молиться за детей. C'est une bonne chose Нужно de это prier pour делать. les enfants. Но мы же знаем, что Бог реагирует не на страх. Nous savons que Dieu ne réagit pas à la peur. Бог реагирует на нашу веру. Dieu réagit à notre foi. Не то, что мы будем плакать. А, Господь, мои дети, они пошли на этот фейерверк. Кто это мэр города придумал в такое время? У нее дети есть или нет? Все. Quand je pose, et c'est la personne qui a inventé ça, il a des enfants pour faire à 7 heures. Господь, Seigneur, спасибо тебе за наших детей. merci pour nos enfants. Они пошли в фейерверк. Мы верим в твою защиту и безопасность. Благодарим тебя, что ты с ними на всяком месте, где они есть. Et nous remercions Спасибо Dieu тебе, avec eux. что Merci. ангелы Божьи вокруг них. Les anges de Dieu sont tous. Это не только мои дети, это ты нам их дал. Поэтому ты о них заботишься. Благодарю тебя, Господь. Je te remercie. Amen. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Совесть Иова и кровь Христа. La conscience de Job et le sang de Jésus-Christ. Кровь Христа очищает нашу совесть. Le sang de Jésus-Christ lave notre conscience И наше мышление, et notre manière de penser оно праведное. et sont justes. Мы мыслим, Nous pensons исходя из той позиции, которую Бог нам дал. allons de la position que Dieu nous a donnée. Мы молимся, Nous prions, не исходя из того, что как я себя чувствую, n'est pas du fait comment je me sens, или же я вхожу к престолу благодати и милости, ou bien je vais au trône de la grâce, не исходя из того, что я сделал, не сделал. pas du fait que ce que j'ai fait ou n'ai pas fait. Я прихожу, потому что Он меня зовет. Je le fais, je vais vers lui parce que lui il m'appelle. Амин. Amen. Амин. Amen. Поэтому, дорогие, Voilà pourquoi, bien aimé. когда мы также приступаем к вечерю, Et quand nous participons à la table du Seigneur, к заповеди, au commandement, нам нужно понимать одно. nous devons comprendre une chose. Он зовет нас. Il nous appelle. Он нам оставил как заповедь. Il nous l'a laissé comme un И commandement. мы должны делать с верой. Et nous devons le faire avec foi. Не просто сегодня клеп правление, надо обязательно, Pas juste надо. aujourd'hui, Нет, la table du Seigneur, il faut. Должен быть твоя вера. Il doit avoir ta foi. А в чем должна быть твоя вера? Quoi doit être ta foi? В том, что ты
приглашен. du fait que tu es invité. Потому что называется на французском нравится la table du Seigneur. En français, on m'en dit la table du Seigneur. То есть как вечеря, как стол, да? То есть как накрытый стол Господа. C'est comme la table qui est remplie pour le Seigneur. La table du Seigneur, то есть стол Господний, то есть вот вечеря, как стол, который все накрыто, Господа. La table comme qui est remplie tout pour le Seigneur. И интересно, Intéressant, на этом столе sur cette table, есть только две вещи. il y a seulement deux choses. Только хлеб Il y a le pain и виноградный сок или вино, как по Библии. et le jus de raisin ou bien le vin selon la Bible. Только две. Il n'y a que deux choses. Господь, не мог бы ли ты больше, ну, как, украсить, не украсить, а наполнить стол, ну, Seigneur, est-ce que tu ne pouvais pas ajouter plus de choses en remplissant la table? что за стол такой, что ты нас любишь, уважаешь? Ты говоришь, что даже это моя заповедь, при тебе уйду, это делайте постоянно, ты приглашаешь нас. Знаете, приходит, даже к нам домой, когда кто-то приходит, и то у нас, ну, выбор, ну, больше, чем два есть. Et ça, c'est la table. Tu dis que tu nous invites même chez nous à la maison quand on appelle des gens. Il y a toujours un choix. Ну, хлеб и чай минимум есть. Le pain et le thé minimum, nous l'avions. А у нас, кроме этого, еще что, может быть? Chez nous, à part cela, il peut y avoir encore autre chose. Допустим, морковку вкусно приготовленную. Je peux bien un peu préparer. Может быть. А des почему carottes бы и bien нет? préparées, pourquoi pas? Баклажан хорошие, в яйце, все. Почему бы и нет? Des aubergines bien préparées avec les œufs, pourquoi pas? Что-то тушеное хорошо, почему бы и нет? Котлетки вкусненькие, почему бы и нет? Quelqu'un qui est appétissant, pourquoi pas? Тортик хорошенький, знаете, творожный тортик, все, почему бы и нет? Un bon gâteau qui a été fait maison, pourquoi pas? Неужели наши столы, они больше, чем у Господа стола? Est-ce que ce que nous pouvons mettre à la table est plus que ce que Dieu a mis sur sa table? А у вас на столе больше элементов, чем у Господа, у него только два. Chez vous, sur la table, il y a plus d'éléments que Dieu. Dieu n'a que deux. Наши столы не лучше. Nos tables ne sont pas mieux Потому что эти два элемента, parce que ces deux éléments, в них есть все, в чем мы нуждаемся. dans ces éléments, il y a tout ce dont nous avons besoin. Амен. Вот, тут два только элемента. Ici, il y a seulement deux éléments. А в них, в этих элементах есть абсолютно все. Dans ces éléments, il y a absolument tout ce dont on a besoin. Есть абсолютно все. Il y a absolument tout. Теперь вопрос как? Donc la question se pose. Вера. Ma foi, Что твоя вера заберет, то и будет тебе. ce que ta foi va prendre, c'est ce que tu vas prendre pour toi. Бог уже через эти два компонента абсолютно всем нам обеспечил. Dieu, au travers de ces deux composants, il nous a donné tout ce dont on a besoin. Просто не хватило бы места все поставить. Il n'y aura pas eu assez de place pour mettre tout. Поэтому, Voilà pourquoi кто имеет сына, имеет всего. celui qui a la force, il a tout. Кто имеет сына. Ah, celui qui a le fils, il a tout. Вы помните эту историю с картиной? Vous vous rappelez l'histoire avec Распродажа картина. quand on vendait $1 картина моего сына, все. $10, Но люди ждали, пока цена поднимется. les gens ont attendu jusqu'à ce que le prix pousse. А идет enchère, vente aux enchères. Как называется? Vente aux enchères. Акцион. Аукцион. Vente aux enchères. Один богатый человек, у одного богатого человека был сын умер, и он продает имение, вот все. И берет картину сына моего, это картина моего сына. Il vendait les choses de son fils. Цена $1. Et il vendait. Тут еще есть другие картины, которые более красивые, все. Тут просто картина, лицо сына и все. Un tableau avec l'image de son fils. А там картины, там галерея прямо там, и так, там все. А тут просто маленький портретик. Ici, il y avait juste le portrait de son fils. Но мы начинаем так, акцион, пожалуйста, есть призы, есть призы большие, но мы начнем с такого маленького просто, пожалуйста. Il dit, il y avait les enchères, on va commencer avec un petit prix. Все готовы? Да, готовы. Ты prêt? Oui. Вот эта картина, это сын этого человека был нарисован здесь, это его сын. Поэтому он стоит $1, картина $1 стоит. $1. Il n'y a personne intéressée. Ждем, пока Ils attendent. большие картины придут, Пикассо, там кто-нибудь. Les grands tableaux de Picasso vont venir. Черный квадрат Малевич, придут картины, они нам вот.
tamka kuta biedi chove kuno do smori tu niota masoba dine knet no dollar do no stom no minena quartet. Można. Il y a un homme pauvre qui n'a pas assez d'argent, il dit moi j'ai quelques dollars. Je dis, est-ce que moi je peux acheter? C'est na dollar, minena dollars. Moi j'ai un couple. Toi tu vas gabarit. Dollar, tu das monche. Qui va donner plus? Tu das monche. Qui va donner plus? Tu das monche. Qui va donner plus? C'est dali. Tout le monde attendait Настоящий картин. plus cher. Продано. Il dit que ça a été vendu. Тот человек подняет, пожалуйста. Et cette personne prend le tableau qu'il a Он acheté. приходит. Il vient pour le prendre. Объявляет акцион закрыт. Il dit que Акцион закончил. est fermé. Они. Il dit pourquoi? А. Et tous ces biens, tous ces tableaux. Зато что было завещание. Il dit que l'enfant avait écrit, laissé un mot От отца завещание. de la Кто père que celui купит сына моего картину, qui achètera le portrait de mon fils, он возьмет все. il prendra tout. Точно так же. Кто имеет сына, имеет все. Celui qui a le fils, il a tout. Амен. Amen. Поэтому в этих святыни Dans ces saints, хлеб и вино le pain et le vin, есть все. il y a tout. Купить Acheter, все очень просто. c'est facile. Вера. Croire. Амен. Amen. Вера. La foi. Просто вера. Juste la foi. Бери все, что тебе нужно. Prends tout ce que tu veux. Исцеление, La guérison, освобождение, la liberté, мир, работа, le покой, travail. семью. Все les enfants, la famille, tout. в этих двух есть. Dans ces deux choses. И будем молиться. Et nous allons prier. И Бог благословил нас. Et Dieu va nous bénir. И благословил эти святыни. Nous bénissons ces saints. И каждый из нас Chacun d'entre nous подходи не с осуждением, ne vient pas avec des remords. как Иов. Comme Job. Постоянно думаешь, я что неправильно сделал. Pense toujours, il y a quelque chose que je n'ai pas fait. Что не то я не сделал. Il y a quelque chose que je n'ai pas Не fait. будь как Иов. Ne sois pas comme Job. Не будь как Иов. Ne sois pas comme Job. Подходи Viens с уверенностью. avec Я праведник. je suis un juge. Я приглашен. Je suis invité. Амен. Amen. Я приглашен. Je suis invité. Я имею право здесь вкушать сегодня. J'ai le droit aujourd'hui de partir. Я праведник, я не грешник. Je suis un juste, je ne suis pas un pécheur. Аллилуйя. Аллилуйя. Я праведник. Je suis un Я не грешник. Je ne suis pas un Я pécheur. праведник. Je suis un juste. Да, я совершаю какие-то ошибки. Oui, je fais des Но я праведник. mais je suis un juste. Бог прощает меня. Dieu me pardonne. Бог простил меня. Dieu m'a И pardonné. я имею право вкушать. Et j'ai le droit de partir à la table du Seigneur. Амен. Amen. И будем молиться. Et nous allons prier. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе за Твое присутствие. Благодарим Тебя, драгоценный Бог. Nous te remercions, cher Dieu. Благодарим Тебя, драгоценный Nous Иисус, remercions Jésus-Christ за Твою милость. pour ta grâce. Ты здесь среди нас. Tu es ici parmi nous. Благодарим за Твое Слово. Nous te remercions pour ta parole. О Боже, Oh Dieu, осознание греха, reconnaissons du péché. осознание греховности. Nous reconnaissons la Это не наша часть. c'est pas notre part. Мы праведные. Nous sommes des justes. Мы праведнее в Иисусе Nous sommes Христе. des justes en Jésus-Christ. Мы помилованы. Nous avons été Бог простил нас. Мы имеем право вкушать. Мы имеем право приходить с дерзновением. Потому что мы приглашены. Потому что стол накрыт для нас. la table О, Господь, спасибо Тебе за хлеб, pour le pain, который есть Твое тело. qui est ton corps. И за виноградный сок, который есть прообраз Твоей крови. Pour le jus de Боже, мы принимаем это. Nous prenons cela. И с ними мы имеем все, в чем мы нуждаемся. Avec les deux éléments, nous avons tous, Мы имеем все потребное в них. tout ce qu'on a besoin. О, Господь Бог! О, Сеньор Dieu. Господь Бог! Сеньор Dieu. Я знаю, Je sais. я знаю, Господь, Je sais, что Seigneur. приступая к этой заповеди, Que participant à cette table, я Seigneur, принимаю жизнь je Божие. reçois la vie, Я принимаю обетование Божие. reçois les promesses. И они становятся да и аминь для меня. Deviennent Да и аминь в жизнь моих братьев и сестер. dans la vie de mes Во frères. имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur. за Твои обетования, которые исполнятся в нашей жизни. ou des promesses Они уже исполнены во Христе Иисусе. qui vont se réaliser, И они исполнятся в нашей жизни. qui vont se réaliser. О, Господь, спасибо О, Тебе. Сеньор, nous te Мы remercions. величаем Тебя. Nous t'élevons. Мы прославляем Твое имя. Glorifions, Мы glorifions. прославляем Тебя, Господь. Te glorifions, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя, Господь. Аллилуйя, Сеньор. Спасибо Тебе. Merci. Амен. Amen. Амен. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И Библия говорит нам, La Bible déclare
Și tu noci, Cette nuit, Gospod взял хлеб, le Seigneur a pris le pain который есть его тело, он преломил. et il a rompu. Господь, мы благодарим Тебя за Твое Seigneur, nous te присутствие. remercions. Твоя кровь омыла Ton нас. sang nous a lavés. Твоя кровь оправдала, Ton убелила sang нас. nous a justifiés. Омыла от всякого греха. Lavé tous les О, péchés. спасибо за Твою Oh, праведность. merci pour ta justice. Спасибо за драгоценные обещания Твои. Merci pour tes Но мы promesses. благодарим не только за обещания. Мы благодарим за то, что мы их получаем верою, Nous les Господь. recevons par la foi. Потому что обещания остаются обещаниями до тех пор, пока его не забрал. Les promesses, О, les Господь promesses, on Бог, les a pas теперь мы берем это верою. Мы берем, Господь, это были обещания, теперь это стало частью нашего, Господь Бог. Maintenant, c'est notre Мы part. берем Nous les то, prenons. в чем мы нуждаемся, то, в чем мы нуждаемся в нашей жизни, в наших домах, в нашей жизни, в нашей работе, Божьей. О, в наших семьях мы берем то, в чем мы нуждаемся, в нашей церкви мы берем то, в чем мы нуждаемся, Господь. Стол накрыт, Господь. La table, Кто имеет Сына, имеет все остальное. celui qui a le Fils. О, спасибо Тебе. О, merci. Спасибо Тебе, Иисус, что Ты живешь внутри нас. Ты внутри нас, внутри каждого. Спасибо Тебе, Господь. Te remercie, Seigneur. Аллилуйя. Аллилуйя. Будь превознесен, Господь. Nous t'élevons, Будь Seigneur. прославлен. Sois glorifié. Наш Бог, мы любим Тебя, Dieu, nous Иисус. t'aimons. И мы будем принимать верою, Господь, allons le prendre avec эти святыни. Мы будем saints. участвовать с верою, Господь, allons participer на основании avec Твоей foi праведности, Господь, sur la base которую Ты дал de нам. justice Спасибо que tu Тебе. nous as donné. Merci, Во Seigneur. имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Возьмите хлеб, можете вкусить, Nous пожалуйста. allons prendre le pain, s'il vous plaît. Вы можете кушать. Слава Тебе, Господь, благодарим Тебя. Gloire à И toi, просто мы Seigneur, можем nous te взять remercions. виноградный сок и пить, On peut пожалуйста. prendre Во le имя sang Иисуса. de Jésus Аминь. et le prendre au nom de Jésus-Christ. Amen. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе, благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Мы Seigneur. превозносим Тебя, Ты здесь среди Nous нас. qui tu es parmi nous. Спасибо за жизнь, Merci pour la vie, за победу, которую мы имеем в pour Тебе. la victoire que nous avions en toi. Спасибо, Господь, за жизнь и за победу, которую мы имеем в Тебе, Merci, Господи. Seigneur, pour la vie et la victoire. que nous Спасибо avons Тебе, en toi. Господь. Merci, Seigneur. Прославляем и превозносим имя Твое на Nous этом месте. glorifions et nous élevons ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Амен. И народ Божий, сейчас пришло время пожертвования и приношения, не буду призывать специально. Я просто скажу, пожалуйста, после такого служения, давайте просто принесем жертвы в радости, в Ce веселье. que nous avions dans la joie. Мы будем радоваться, мы будем приносить пожертвования. Кто это будет делать онлайн, пожалуйста, вы можете делать через Интеракт. Но это время для наших приношений. Амен. De nos offrandes et de nos offrandes. Alléluia. И, дорогие, хочу просто напомнить всем нам, Eh bien, aimé, j'aimerais juste rappeler à chacun напомнить, что в эту субботу, que ce samedi, 12-го, это будет марш Иисуса. le 12, ça sera la marche de Jésus-Christ. Марш Иисуса, садитесь, пожалуйста. Садитесь. Место встречи это On se retrouve метро Бонавентур. métro Bonaventure. Это оранжевая ветка, оранжевая, La да? ligne Оранжевая, orange, линия оранж, оранжевая ветка. Там, пожалуйста, Là-bas, s'il vous plaît. метро Бонавентур, там что вы видите, там Place du Canada, да? Place du Canada. Там, Place du Canada называется, Place du Canada. Сразу вам покажу. Там что вы видите, там толпа людей. Там начало
w czas dnia już zaczynają szestwie. To jest mój kontakt do każdego z 12 tam już proslavlenie, tam ludzie idą koncert i tak dalej. No szestwie, tak takowo na czas w czas On dnia. commence la marche à 13h. To my przychodzimy ransze, my tam много верующих. Тогда вы поймете, что мы нас не так мало, нас на самом деле очень много. И это правильно. И мы также утверждаем в этом городе, что мы есть. Et nous confirmons dans cette ville que Что есть верующие, есть мы есть. Поэтому, пожалуйста, всем добро пожаловать в эту субботу, мы там встречаемся. vous êtes les bienvenus. И напоминаю, что в пятницу здесь молитвенное собрание у нас с 7 до 8. Je rappelle que le vendredi, on va avoir la prière de 19h à 20h. И в субботу там марш Иисуса. Et samedi, la marche de Sus à la place du Canada. Амен. Amen. И наши богослужения, как обычно, начинается в воскресенье в 10:30 молитва, Et notre и culte потом богослужение, потом слово. dimanche, 10h30, c'est la prière. Et à 11h commence le culte dominical. Амен. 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 Итак, дорогие, пусть Бог благословит нас. Именинница нашего, пожалуйста, мы же Bien-aimés, que le Seigneur nous bénisse. Et ceux qui ont eu leur anniversaire, Да, nous именинница, я знаю, что ты... Кто-то еще родился. Et si quelqu'un a eu encore son anniversaire, Это хорошо, когда есть день рождения c'est une bonne chose. наших quand c'est прекрасных. anniversaire. Вот. У нас день рождения, то есть у нас, знаешь, мне тоже подарок. Nous avons l'anniversaire, moi aussi. Мы вас поздравляем, Nous vous félicitons. брат мой, поздравляем. И давайте мы встанем, будем молиться за них. Mettons debout, nous allons prier pour eux. Помолимся, чтобы Бог продолжал быть с ними. Nous allons prier pour que Dieu Знаете, continue так à être важна avec nous. молитва церкви. C'est important la prière du peuple. Так важна молитва, когда ты и я можем молиться друг за друга. Библия об этом говорит. On peut prier pour les uns pour les autres. Dieu déclare. Поэтому для нас это честь молиться в этот день, когда у вас день рождения, когда мы отмечаем ваш день рождения. Для нас это честь, это честь. Votre anniversaire. Что мы можем молиться за вас. Que nous pouvons prier pour vous. Простем свои руки, пожалуйста. Étendons nos mains, s'il vous plaît. Господь, спасибо Тебе. Seigneur, nous te remercions. Благодарим за наших сестер, за нашего брата, Nous Господь. remercions pour nos frères et nos За sœurs. то, что у них был Божий день Le рождения. fait qu'ils ont eu leur anniversaire. Но, Господь Боже, Ты их уже имел от создания мира. Ты знал о них, Господь. Tu les as connus depuis la création du monde. Ты знал, что они будут здесь с нами Tu сегодня. savais qu'ils devaient être aujourd'hui avec nous. Боже, мы благословляем их. Seigneur, nous les bénissons. И мы просим, Господь, Et nous te demandons чтобы Ты продолжал быть с ними, que tu continues à être avec eux, защищая, охраняя. les protégeant et les Боже, gardant. чтобы Ты открывал перед ними, Господь, новые двери, возможности, новые двери, перед которыми, возможно, они стоят. Que tu ouvres devant eux des nouvelles portes, peut-être pour lesquelles ils sont Чтобы devant. все их нужды они были покрыты Тобою, Que tous Господь. leurs besoins soient Чтобы все нужды были восполнены Тобою, Господь tous Бог. les besoins soient rencontrés par toi. Мы провозглашаем божественное здоровье в их телах. Déclarons la santé Силы Духа, Господь Бог. И чтобы мир Твой просто переполнял их. puisse les remplir. Мы благословляем их именем Твоим. Nous les bénissons en ton nom. Именем Твоим, Господь, Nous благословляем. les bénissons. Благословляем именем Твоим, Господь Bénissons en Иисус. ton nom. Именем Твоим, Господь, Nous les благословляем. bénissons. Говорим спасибо, что они есть. Nous en merci. Спасибо, что мы часть одной семьи, часть одной поместной церкви. Они являются, Боже, благословением Божьим для церкви Твоей. Спасибо Тебе, Господь, за Merci, них. Seigneur, pour eux. Спасибо Тебе. Merci. Благословляем их. Bénissons-les. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Потом, Gloire à Dieu. пожалуйста, есть маленькие. Nous avons des cadeaux pour vous. Аллилуйя. Дайте Богу славу за них. Поздравляем вас. pour eux. Благословляем и поздравляем вас. Bénissons. Амен, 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 амен. амен. Итак, дорогие, Et bien aimés, с миром Божьим avec всем la нам, paix du Christ, пусть Бог хранит вас. que le Dieu vous Запомни protège. одно. Retiens une chose. Думай позитивно, думай правильно о себе. Следующей Pense неделе это positivement. ты благословлен. Это твое неделя благословения. Амен. toi qui es béni. Именно так и иди, C'est ta так и входи в эту semaine de неделю. bénédiction. Это C'est твое comme неделя il faut vivre. благословения. Амен. semaine de Итак, bénédiction. драгоценные, которые онлайн с нами, Et ceux qui sont или которые en ligne avec позже, nous. мы также вас благословляем. Vous regardez par-dessus, nous vous Прекрасной недели для вас. Во имя Иисуса Христа. Semaine merveilleuse. pour Иисус vous. на троне. Au nom de Амен. Jésus-Christ, С миром Божьим je всем suis нам. sur le trône avec la Amen. paix du Christ à tout le monde. Amen.